Через несколько uh, мгновений начнется первая партия такого поединка. поединка по шахбоксингу. Первая партия пройдет в шахматном формате. Это довольно жесткий такой лицевый формат. Времени немного. Но может быть тем интереснее будет наблюдать за происходящее. Событие. Сейчас судья представляет время. С в контроле шахматной части сражения. Ну и тогда все. Какой контроль? Сейчас ультя да. быстро. Шесть, Шесть. Какой? Шесть Какой? минут как? каждому. Знаете, Без добавления. Три по две. Две по три. Две по три? Три по три. Четыре по три. То четыре есть это время дается целиком на все четыре партии или на каждую? Одна партия. Но она разбивается на три пяти. На 4, на 4 периода, что касается контроля, потому что на самом деле вот я присутствовал с, при игре вот такой, такой с накоплением, когда дается какой-то общий, берется хронометраж на весь матч, это довольно экзотическая штука, поскольку хочется догнать соперников в но чтобы на поединки, если даже этот в этом терпели поражение, а, да, да, у соперника не осталось бы времени на качественную Итак, хочу уточнить у судьи, каков общий регламент шахматной части этого сражения. Очень любопытно будет за ним наблюдать. То есть время дается на все или только на эту партию? Время дается на всю партию. Она разбивается на 4 периода, каждый по 3 минуты. То есть партия если вы играете, потом... останавливается? Нет, она останавливается через 3 минуты. Потом раунд бокса, и она, она продолжается. Интересно, общем, да? То есть, э, можно предположить, предположим, предположим, одна из сторон в шахматном сражении добивается заметного преимущества. Вообще соперник будет уже в пору вставаться, в любом случае, кусать лапы, переживает за то, что здесь уже трудно бороться, и потом соперники выходят на боксерскую площадку, но один из них уже... Хотя бы чуть-чуть счастья было в, гостях, в самарских шахматных. Е4, Е4, Е6, французская защита, Е4, Е5, как я, ну я, извиняюсь, это не подсказка. Любимый ход Немцовича Е4, Е5, и вот эта вот система, за которую пратывал в свое время Арон Немцович, наверное, не без оснований, хотя развивается вот по таким классическим канонам. Конь перейдет, готов перейти. Ну, туда, да, да, как. Подсказка. Давление на пешку Д4, но с другой стороны, вот Женя, который не меньшей степени, чем Роман Евгеньевич Мирцович и Евгений Свешников, которые здесь рядышком находится, он считал, что, вообще-то, белые должны играть именно так, и когда удается осуществить зажимной такой вот, зажимной маневр, да, связанный с ходом к 4 то, ну, вот слон где-то вот, с одной стороны, логически, с другой стороны, слон встает под пол-удар черного коня. Ну, можно было брать, можно не брать, это не подсказка, поскольку, может быть, это стоило бы воздержаться с неведомым взятием, а может быть, это все логически, мы тут уже его увидим. То есть, после размена этого слона, с одной стороны, у белых очень все в центре, с другой стороны, атаковать королевский фланг соперников белым затруднительно. Не так легко, все-таки не хватает стороны, вариантов этого слона, как отмечать фигуру. В ходе g5 находится под контролем э, черного слона e7. Но, с другой стороны, очень прочная ситуация в центре. Слон g5, слон g5, выпуская вот такой размен, который, в общем-то, в пользу на мой взгляд, поскольку теперь можно... Да, я бы, может быть, взял под локоть я f3, то есть прямую атаку на королевскую фланг перевести будет немножко сложнее чем при положении ладьи, который атаковал бы черного ферзя, отбросила бы его и атаковал бы пешку аж Выбегать. Ну, берут другие, так сказать, достоинства позиции имеются. Также конь лезет, наверное, на поле для 6 вряд ли на поле для 7 там делать нечего. И и этот конь торгается. Вот в свое время у нас такой пожаргонный термин Закаспарить коня, поскольку в матче 1985 -го года между Каспаровым и Карповым, Карповым и Каспаровым э, белыми конь Каспаровы 4 принята на поле джить, а черный его конь, черный конь на поле, Ну, Ладно. Пешка по семь. Тут ударом. Это не подсказка. Это очевидно. 5-5-5, жертвуя эту пешку, с одной стороны, а с другой стороны <свят> перекрывая видимо, диагональ э, на случай каких-то активных действий короче. С этой целью может быть разумно просто играть F76, теперь дело не обязаны. Проходит действительно президент Советской Федерации так и поступает, а забирает оставленную без защиты пешку. Теперь будет 5, довольно мощный по для белого коня появляется. Матковать на этом поле бешками коня невозможно будет. И, в общем, в позиции белых становится заметно лучше. Еще пару-тройку годов назад я бы не решился на своем вторичном оценке. Вот сейчас, например, лишняя бешка. Останавливаем. Первый раунд. У боксера в правосторонней стойке. Правая рука сильная сзади. Алексей Славин двигается. Влево вправо. Меньше веса. У него 85 килограмм веса. У Алексея Колесникова 104

по печени будет слева, левый боковой слин. Славин не подпускает, прямыми держите. Держите прямыми, не подпускает. Оп. Ближний бой, четыре точных удара, два по корпусу, два по голове. Алексей Колесник. Опасное движение головой. Концовочка 10 секунд. Угла. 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 Снимаем перчатки. За минуту они должны снять перчатки. Пос... Прокомментировал получил э, боксера Давай. красного. Что, в общем, зря он делал некоторые вещи. Но, это какая... <засутся> не вот И Сейчас будем продолжение... а, шахматных боксеров после этого проведенного э, раунда. Вы ту самую позицию по возможности, которую я сообщил. Ну, куда отступить? Слон он, и он должен... Ну, не буду говорить, а Он отступает за 8, чтобы не потерять пешку на и 6. Я хотел... Э, образована проходная пешка белых на первом фланге, это весьма существенно угрожает, опять же, очевидное Решение, ну, отчаянная такая контратака, уничтожается срок, чтобы дайди, не было дайди, никакой дайди, атаки, дайди, дайди, контратаки дайди, на Королевском фланге. Сейчас дайди, может быть любопытный момент. момент, сейчас мы посмотрим. Но ну, вот э, председатель Самарской шамбы показывает, что он видит, видит ту опасность, скрытую ловушечку, которую белые могли попасться на f4 брать, ну я могу сказать об этом, поскольку только что было приносило, невыгодно было из-за удара на b1, затем отыгрывала спешка b6, позиции, почти уравнивалась, примерно уравнивалась. А теперь вверх отдаленная проходная по линии b. Ну, контратака черных, судя по всему, не может состояться, поскольку атаковать ничего и нечем. Король отступает, но у белых выбор. У белых приятный выбор. Опять же, не буду ничего говорить о их возможностях можно и так, и это, ферзь f 3 с очевидной угрозой, от которой несложно защититься. Ну, посмотрим, что произойдет. Ферзь f5. Нет, можно будет двинуть делаем. пешку а, чтобы спасибо, парировать спасибо. угрозу мата на f8. Черные предпочтение разменять ферзей. Спасибо. Ну и, и в общем-то, в общем-то, пешка b, конечно, это большая сила. Да еще и пешка Е e проходная, которая заявляет о себе, движется вперед ладья, бьет d4. Ну, сильный ход делает Самарской отрезает, отрезает короля по линии F, создается угроза Е6, Е7, я извиняюсь, это достаточно очевидная угроза, шах пытаясь поставить ладью на иню, но это не получается, король прикрывает это поле. И, в общем-то, черным дорог хороший совет, по две по одной. Была бы одна убила, можно было бы отдать фигуру за эту самую проходную, продолжить борьбу без фигуры, и учитывая то, что предстоят еще новые раунды боксерского противостояния, исход борьбы мог быть неясным, но здесь, конечно, трудно, трудно сейчас с черными, и пешка Е устремляется вперед, более того, совершенно непонятно, как предотвратить, здесь это невозможно, сделать, на мой взгляд, хотя, хотя, ну, взять, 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 и хочется, и колется что делать. Да, ну вот разрешают переходить и сделать его смотрю 5-5, на что делает его сказали, есть 8-10 мат. Хочется он как я говорил, кодится, приводит мат в один код. Но, с другой стороны, если черные парируют угрозу эту самую мат в один код, довольно очевидным способом. Так, ну, именно в этот момент, накануне, да, есть шанс, есть шанс. Второй раунд. Полностью перекрытый. прямыми ударами держит соперника на расстоянии. Выжидал он в первом раунде, а сейчас он хитрит немножко. Вы, высунул руку вперед. Хитрит. Колесник сбивает левую руку, заходит в ближний. Бивает и правой рукой наносит прямой удар. С уклоном, с уклоном подходит. Прямым прямым пробил. Попал левым. По очкам выигрывает, но здесь...

Покажем волю к победе. Славин хитрит, хитрит, левую руку вынул, вперед высунул и правый длинный бьет. Молодец. Очень хорошо, Алексей Колесников. 15 секунд осталось.

часов но, конечно, является очень великим для того, чтобы задуматься, чтобы попытаться изыскать какой-то шанс для продолжения борьбы, но он ставится мат в один ход, в сердце в семь, да? Победа Белого Дома И мы поздравляем, поздравляем председателя Казахстана Федерации Алексея Славина победой в этом шахматном аксерском.